Первым комплектом на сегодня в работу зашли 15 диски. Диски полностью отпесочены, порихтованы, подготовлены к покраске. Сейчас наносим светлую грунтовую подложку, основной цвет будем красить светлое европейское серебро. Финальным этапом диски будем скрывать порошковым лаком. Все процессы буду показывать. Так, ребят, показываю 15 диски по светлой грунтовой подложке. Сейчас идет процесс покрытия дисков основным цветом. Светлым европейским серебром. Следующим этапом после цикла печи диски покроем порошковым лаком. Прошел цикл печи, 15 диски выехали под основным цветом, светлым европейским серебром. Сейчас диски покрываем порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 15 дисков в основном цвете. Светлое европейское серебро. Вот такой результат. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.